Здравствуйте, с вами Владимир. Гудит кран унитаза при сливе. Вот нажимаем, сливаем, начинает гудеть. Вот. Пока набирается, гудит. Чтобы это устранить, для этого надо заменить арматуру. Для этого перекрываем кран, перекрыли, снимаем крышку. Здесь арматура бачка. Это стойка подвода воды, это стойка слива воды. Стойку подвода воды надо заменить. Кран гудит. Для этого внизу, с этой стороны, со стороны стойки, откручиваем шланг подвода воды. Шланг подвода воды открутили. Там есть гайка. Откручиваем стойку снизу. Откручиваем стойку подвода воды. Стойку подвода воды вытаскиваем. Арматуру слива воды поворачиваем и тоже снимаем. Покупаем сантехническую арматуру. Вот она стоит 357 рублей. Вот ее купили. Здесь стойка подвода воды и стойка слива воды. И все остальное. Скрываю прокладки. Клапану поплавковому противодавления нижней подводки еще даются. Вот, разрываем. Разрываем, смотрим. Дается еще гайка, дается нижняя прокладка конусная, фильтр и прокладка с одной стороны тоньше, с другой толще, чтобы если будут касаться стойка это унитаза, бачка унитаза, то ее ставить надо, и чтобы она была под наклоном. Это вот прокладка, она ставится, если нужно. Если не надо, то она не ставится. Еще для арматуры для слива еще даются прокладки
гайка и прокладка между унитазом и сливным бачком. И даются болты крепления сливного бачка к унитазу. Так. Еще дается сливная пробка нажатия для слива. Это к сливной арматуре. Пробка на крышке бачка не такая. Ее надо снять. Берем ключ разводной, снимаем пробку и будем устанавливать другую пробку. Пробку сняли. Сейчас буду снимать с бачка полностью стойку подвода воды и стойку отвода воды, которые были в унитазе старые. Для этого надо открутить гайку, шланг снять подвода воды, открутить гайку, вот это вот открутить, снять прокладку. Эта прокладка вот, вытащить с бачка унитаза, открутить болты крепления бачка унитаза, снять стойку отвода воды, снять прокладки и все разобрать. Потом буду это все ставить на место. Была вот такая вот арматура. Это подвода воды. Это отвода. Отвода воды была вот такая вот. Буду менять на эту. Крепежные соединения такие же. Пойдет это и в крышку. Все будет нормально. К выпускной арматуре ставлю прокладку, одеваю, потом ставлю в бачок и закручиваю гайкой. Вот этой. Так, когда поставим бачок, закрутить гайкой. Потом одеваем вот эту конусную прокладку. Конусную прокладку одеваем на подвода воды арматуру. Одеваем. Ставим бачок и закручиваем. Ставим фильтр. Фильтр ставим. Вот берем за стоечку и ставим фильтр. Вот фильтр поставили, потом вставляем в бачок и закручиваем гайкой. Потом гайку шланга прикручиваем. Гайку шланга. Когда уже будет все собрано, готово, прикручиваем гайку шланга. И между бачком и унитазом ставим вот эту прокладку. Закручиваем болтами.
Берем болты, одеваем прокладки, закручиваем унитаз, к бачку прикручиваем. И все готово. Вот берем бачок сливной и прикручиваем арматуру сливную к бачку. Теперь берем впускную стойку и вставим в бачок. Вот ставим в бачок. И гайкой прикручиваем. Нигде ничего не касается, конусную гайку можно не ставить. И просто прикручиваем гайкой и все. Все готово. Впускной стояк стоит. И выпускной тоже стоит. Все. Ставим прокладку между унитазом и бачком и прикручиваем двумя болтами к унитазу. Арматура заменена. Вот стоит новая арматура. Набираем воду, проверяем на герметичность, чтобы не текло нигде. И все готово. Вода включена, набирается вода в бачок.